Привет, Склес, смотрите, письмо какое-то пришло. Привет, Чумба, что за письмо, дай посмотрю. На, смотри. Да, обратно кредит возьми. Да заколебали они этими кредитами. Да, возьми кредит, блядь. Потом зарплату получи, блядь, и все, отдай нахуй. А потом, блядь, у дяди Васи Валеру соси, что ли, да, ну нафиг. Короче, они меня доколебали, что ты сейчас на этот раз? Сколько мне тут одобрили, блядь, кредит? Сколько мне тут дали денег? Они меня уже до такой степени заколебали. 24 тысячи. 24 тысячи, да? Они мне дали 24 тысячи. 24 тысячи, да? 24 тысячи. 24 тысячи. 24 тысячи. Та-та-та-та-та. Так, это фигня. У меня еще вот, смотри. Чумба, у меня еще халва есть, блядь. Мне еще халву дали. Возьми, блядь, потом у Валеры хуй соси, да? Дядя Вася, блядь. Да. О, кстати, этому накатам. Халва, да? Халва. Ой, такая хорошая халва карточка, да? А мы сейчас сделаем вот так вот. О. Нету халвы. Это еще есть. Совесть, представляешь? Вот, Чумба, смотри, совесть мне дали еще. Мне до такой степени не ныкают, ты представляешь? Сколько я уже бабок угробил. На это все. Совесть, да? Вот она, карточка совесть. Вот она. Карточка совесть такая. Возьми кредитик, да? Вот она и совесть полетела. Так, мне еще есть? Вот еще. Богатырская наша сила Наполеона, Наполеона. Мы эти полимона вот берем вот так вот. И нету. И, кстати, короче, они мне постоянно звонят. Уважаемый Сережа, возьмите кредитик. Мы вам одобрили кредитик. Возьмите, блядь, поллимона, блядь. А потом отдайте. А потом, блядь, к Валере идите, блядь, у Валеры возьмите, блядь. Кушать же нечего будет потом. Получку получил, все отдал. Вот тебе и кредиты. Заебали своими кредитами. Правильно и делай, Склеп, не бери больше их, нахуй тебе нужно, это просто полный глюк. Ты постоянно как раб, блядь, им получаешь, отдаешь, а в результате подумают, можно же накопить, даже можно туда поехать, куда ты хочешь. Ты представляешь, сколько ты бабок угробишь на эти кредиты. Красава, я тебе верю. Ладненько, пока всем, я пошел. Ладненько, давай, Чумбочка, удачи. Блять, заебался я быть рабом у этих кредитеров. Да пошли они с этим кредитом. Так справлюсь. Ладненько, пока. Подписывайся, жми классы, лайки ставь, хоть все. С вами, как всегда, был ваш незабываемый позитив вселенной. Главное, улыбайтесь. Блять, без кредитов я и так справлюсь. Всем пока.